Друзья, послушайте новую музыкально-поэтическую композицию «Экспромт» на стихи, найденные в интернете, стихи Ланы Невоструевой и ее соавтора Лель Серый. Композиция называется «Осенний дождь стучит в окно». Музыка исполнена Самуила Крумовича, видео из интернета. Из цикла «Ожившая поэзия». Осенний дождь стучит в окно и не дает мне спать, конечно. С тобой не виделись давно, не слышала твой голос нежный. Дался теплый взгляд, твои слова, твоя улыбка, невольно сердце бередят. Но глаза опять грустинка. Колотит дождь, как заводной, по черным крышам мелкой дробью. Сегодня он для нас с тобой устроил игрища с любовью. Я понимаю, ты придешь и остановишься за дверью. Какой сегодня сильный дождь, а я люблю и верю. Я жду тебя, который год, колотит дождь очень грустно. Меняется привычный ход, а на пороге также пусто. Я жду тебя, который год, колотит дождь очень грустно. Меняется привычный ход, а на пороге также пусто. Я понимаю, ты придешь и остановишься за дверью. Какой сегодня сильный дождь, а я люблю и верю. Тебя, который год, колотит дождь очень грустно. Меняется привычный ход, а на пороге также пусто. Спасибо за внимание. С вами был Самуил Крумович. Музыкально-поэтическая композиция «Экспромт». «Осенний дождь стучит в окно». Стихи Невостроевой Ланы. Музыка исполнения Самуила Крумовича. Видео из интернета.